Развитие Дальнего Востока – это одно из приоритетных направлений государства. Об этом заявил в своем послании Федеральному собранию в 2013 году президент Владимир Путин. Сейчас активно разрабатываются программы, как сделать регион заманчивым для жизни и работы. Эксперты же отмечают, важно не только привлечь новых специалистов, но и остановить отток населения. Сохранить молодежь на местах можно путем грамотной профориентации. Кто именно сегодня нужен Дальнему Востоку и какие кадры будут востребованы завтра? Об этом материале Максима Кардозу. 100 тысяч новых специалистов. Именно столько сотрудников будет необходимо предприятиям Дальнего Востока в ближайшие 5 лет. И это без учета учителей и врачей. Такие данные предоставляет Агентство по развитию человеческого капитала. Главные работодатели региона – это добывающие компании, строительные заводы, рыболовство, отрасль туризма. В Якутии этот список пополняется еще сферами энергетики, геологии, информационными технологиями. Хочется отметить такой момент, что в последнее время очень бурно в Якутии развивается IT-отрасль. И специалисты в этом направлении все больше требуются работодателям. Кстати, очень классно, так приезжая в другие субъекты Дальнего Востока, слышать, что Якутия является флагманом развития IT-отрасли на Дальнем Востоке. И на самом деле представить это определенное количество лет назад было сложно, но сегодня это реальность, и это очень круто. Одной из главных кузнец кадров для Дальнего Востока является Северо-Восточный федеральный университет. ВУЗ быстро отреагировал на потребности работодателей и сегодня сотрудничает с крупнейшими компаниями в регионе. Причем СВФУ – это единственный дальневосточный университет, который входит в сеть партнеров «Газпрома». Университет тесно сотрудничает с нефтегазодобывающими компаниями, например, Тасюряхнефтегазодобыча, дочерней компанией «Роснефть». Лучшие студенты поощряются корпоративными стипендиями. Специалистов нефтегазового профиля готовит геологоразведочный факультет университета, Миннинский политехнический институт СВФУ. Причем выпускники среднеспециальных образовательных учреждений – это тоже востребованные кадры для крупнейших корпораций. И промышленные гиганты, такие как Колмар, активно интегрируются с учебными заведениями республики. Подобный кадровый подход увеличивает дальнейшее трудоустройство выпускников. Наша компания тесно сотрудничает с Южно-Якутским технологическим колледжем в части подготовки будущих работников, которые на стадии трудоустройства начинают обучение по необходимой профессии. Студенты учебных заведений проходят производственную и преддипломную практики на предприятиях компании. Республиканские вузы и среднеспециальные учебные заведения продолжают мониторить рынок труда. И с 1 сентября в Якутии начнется подготовка специалистов по 12 новым направлениям. Например, для будущей Жатайской судоверфи. Максим Кардозу, Виктор Олесов, Москва, Якутск, Нерингри.